то есть наполовину нажимаю, появляется значок пленки. Но я так и показываю эту ошибку. Если полностью нажимать, то затвор не срабатывает просто-напросто. Хотя стоит автофокус на объектив. Стоит в данный момент рычажок на М. Но если поставить на более другие, то есть на S и C, то изменение не изменится. Так. Все чувствительность поменять не удается. При зажиме также отображаются те же значения, что диафрагмы и выдержки. Если посмотреть, что внизу, что в самой камере творится, то и без пленки получается затвор тоже не срабатывает. То есть отображение ошибки произ... видно. Так, на... так, так же он не срабатывает. А, что творится самой, то при включенной получается с объективом что тоже Н ничего даже не происходит чисто думаю что проблема в затворе спасибо за просмотр хотя по инструкции было сказано что пленку надо заряжать именно вот в том порядке что часть вот здесь вот остается в общем-то все правильно заряжено так. и если не полностью нажимать на кнопку затвора то появляется значок пленки но E так и стоит. Если полностью, то опять же нет прохода. Что означают эти кнопки? Мод, Drive, ми... Я пока не знаю. Спасибо за просмотр.